грязненький, да? За 2 месяца грязненький. Все, новенький поставили, обратно засунули. Все тот же Макар. Тут поднадавили, туда запихнули. Сначала нужно вот здесь засунуть. Так, все, фильтр вставили. Только смотрите, первая ребрышко, вот это вот. Пальцем видно, сейчас, секунду. Первая ребрышко. Первое ребрышко, ну вот это вот ребрышко, должно заходить сюда за пластмасску, чтобы было плотность, ну плотно, чтобы щели не было, чтобы мусор не сосало. Вот видите пример, как за пластмасску заходит. Все, вставили обратно его туда, прям как кассета, магнитофон, видик.